я Серега. И сегодня я вам расскажу, как сделать костер бомжа. Нам понадобится жестяная баночка обычная, пыльцофей, вот, пыльцофей, красная жидкость, хворост и лимонад. Так, начинаем. Сначала пыльцофей. Так. Дальше чуть-чуть жидкости, чтобы получилась кашица. Вот такая. Так, теперь добавляем хвороста побольше. И наливаем еще жидкости. Вот так. Теперь делаем так. Так. Достаем зажигалку. Проверяем. И зажигаем. Снимай. Надо подождать, чтобы дождаться. Все, костер готов. А теперь и похлебка готова. Самая обыкновенная. Вот. Ее можно кушать. Так, подбавим. Не забываем пыльцофей. И на этом мы заканчиваем наше видео.